Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Сегодня хочу предложить вам очень легкий и простой рецепт приготовления сырников без муки. Они получаются очень нежные, вкусные, как суфле. Всем настоятельно рекомендую приготовить. Желаю вам удачи на кухне. Давайте начнем приготовление. Сразу включаем духовку на 180 градусов. 500 грамм творога, все готовится легко и просто, и без муки. Сюда же 4 яйца и желтки и белки вместе. А также сахар. Я беру мелкий, 100 грамм. Сюда же добавляем либо цедру апельсина, либо лимона. У меня апельсина. С цедрой лимона еще лучше. Щепотка соли для баланса вкуса. Сюда же добавляем пол чайной ложки разрыхлителя. Одну четвертую чайной ложки ванильного сахара и 2 столовые ложки крахмала. У меня кукурузный. Желательно брать кукурузный. Все, это все ингредиенты. Вы, в принципе, сразу можете все заложить в блендер, либо в измельчите, либо, как я, погруженным блендером. И все нужно измельчить. Вот такая однородная масса должна получиться. Лопаточкой еще проверяем, чтобы у нас не было ни промеса, никаких комочков от крахмала. Все готово. Все отлично. Масса однородная. Вот такая жидкая. Пусть это вас не смущает, сырники получатся очень нежные. И сейчас, так чтобы удобно было разливать по формам, я беру вот такую емкость с носиком. Переливаем всю эту жидкость. Ягодку можете использовать абсолютно любую. У меня клубника. Это может быть замороженная ягода, консервированная. Любая ягода, какая вам нравится. Режу на небольшие кусочки, так чтобы она чувствовалась. Серединку положим. Можете с изюмом. Ну, красота просто, очень вкусно. Я думаю, этого достаточно. Вот на все про все у меня ушло 2 минуты. Вот тесто приготовили. Духовка уже горячая. Использовать буду сельконизированную вот такую форму с выемками. Если у вас железный либо стеклянный, смазываем растительным маслом, либо сливочным. Можно все посыпать мукой. Я ничем не смазываю. Вот это видите силикон. Очень удобно. И сейчас разливаем. Не заполняем полностью, немножко оставляя место. Они еще поднимутся. Полную громовку под видео в описании обязательно укажу. Еще ягодку будем добавлять, поэтому объем прибавится. Вот так, гости на пороге. Очень удобно. И сейчас вот так в серединку по два маленьких кусочка ягодки. Вполне достаточно. Если у вас ягодка маленькая, просто одну ягодку можно положить. Вот одной большой, ну, вообще то клубничка небольшая, средняя, достаточно, видите. Все, отправляем в хорошо разогретую духовку. При 180 градусах выпекаем 15-20 минут. Вы гляньте, какая у нас тут красота. Посмотрите, какие они нежнявочки. Нежные-нежные, надо дать остыть. Посмотрите, они немножко сели. Так и должно быть. Потрясающие сырники. Выпекались сырники у меня 23 минуты. Они настолько нежные, что их можно вот так подать на стол и кушать с ложки. Очень, как суфле. Итак, дорогие друзья, сырники у нас получились просто отменные, нежные-нежные, как суфле. Всем настоятельно рекомендую их приготовить. Порадуйте себя и своих любимых. Если понравилось видео, ставьте лайк, поддержите наш канал лайком. Ваши лайки, комментарии и подписка помогают продвижению канала. Пишите в комментариях, как получается у вас. Я вам буду очень признательна за обратную связь. Я вам желаю всего самого наилучшего, здоровья, мирного неба над головой. Пока-пока.